Почему ты разум вообще не снимешь? Иначе не будет. Нормально, да. Садись вот сюда. Девушку берите, а я вот на место девушки не работает, вместе со стулом. Пожалуйста. Вот так. Что это узнать? Я не знаю, куда эти тесто делись. А вот. А мы можем стоять сюда. Или? Зажигалка? То есть ты предлагаешь спалить эту бутылку? Ну, она размягчается. И что потом? Нет, я не умею. Серег, ну открой. Ты обидел ее открытую. А что там такое? Массандра, это портвейн. Спасибо. Я думаю, что для начала мы с вами поедем вообще. Там я сначала прочту один текст. Ленька, ты мне все где это? Ты сам сказал. Ба-ба-ба-ба-ба-ба. Потом. У тебя слух лучше был. Проверишь, конечно. Тем не менее, хороший молдавский рынок. Ваше здоровье, господи. Я помню. Чего же бутылка нужна, а не походит. Промочить головушку, да? Я должен сказать несколько слов перед тем, как мы начнем вообще что-то делать или сможем что-то сделать. Вот. Мы довольно давно работаем с ребятами. Это вот тут три замечательных музыканта из группы «Аукцион» и Толя Герасимов, мой старинный друг, джазовый музыкант и композитор, который долгое время жил в Нью-Йорке, потом вот в Париже. И мы с ним сейчас приехали вместе, чтобы с «Аукционом» сделать две новых работы. Одна — это, значит, «По хлебнику» мы делаем композицию большую, и другая — это какие-то песенки, которые были раньше сочинены. Давай. Итак, опыт постороннего творческого процесса. Человек не существует в качестве человека. Если проникнуть внутрь человека, то там обнаружится сердце и мозг, желудок и печень, но там нет сущности человека. Старушка – вот единственный материал. Старушка – это сущность человека Павла и человека Петра. Вот качество человека. Сущность их совокупных качеств. В Павле и Петре мы не найдем Петра и Павла. Мы не найдем их и дальше. И только рассматривая старушку в отдельное отверстие, мы заметим поразительное сходство того и другого. Как справедливо заметил Маркс, то и другое есть только совокупность.
отсюда. Старушка нам необходима как совокупность. Старушка перебегает улицу, падает и расшибается насмерть. Мы видим это через отдельную скважину. Что в данном случае происходит с совокупностью? Ты можешь сыграть мне это на бас-кларнете, Коля? Ну, давай. Вот. Что в данном случае происходит с совокупностью? Очень изобразительно. Толя, а ты? А ты? То есть ничего не происходит? О, Димочка. Что в данном случае происходит с совокупностью? Не будет. Отказался наотрез. Вообще, лишь от этой проблемы уйти. Так, значит, что в данном случае происходит с совокупностью? Совершенно очевидно, что ни того, ни другого мы не видим. Мы видим мертвую старуху. Мертвую старуху можешь изобразить на саксе? На бас-кларнете? Коля? Или нет? Мертвую старуху? Ну, что-то, неужели у тебя нет никаких эмоций по этому поводу? О. Итак, мы видели мертвую старуху. Тут мы остерегаемся... И слышали, главное. Но тут мы остерегаемся говорить о совокупности. Мы видим только предмет. Рассматривая предмет, мы не понимаем названной совокупности. Мы видим только предмет. Через его мертвую оболочку. Далее. Надежность предмета не определяется его состоянием. Нам безразлично, мертвый это предмет или живой. Мы определяем его качество. Суть качества же его есть надежность. Ясно. Что мертвая старушка надежнее живой. Я думаю, что это всем понятно, да? Давайте сыграем надежность. Одно ее качество надежнее другого. Вот давайте надежность. Тема надежности. Давайте можем сообразить тему надежности квартетом. Вдохновляет вообще гораздо больше, чем какой-то мертвый предмет или старуха дохлая. В данном случае качество предмета и не является его состоянием, как вы видели из этой музыкальной композиции. Старушка поднимается из праха, отряхивается и, благополучно перебежав улицу, скрывается за углом. Что в данном случае происходит с совокупностью? Поменяйтесь, конечно, пока не поздно. Совершенно очевидно, что мы... Инструмент саксофониста справа нужно посадить, а музыканта слева. То есть, ну, наоборот, не музыканта. Наоборот, не музыканта. Саксофонист играет на флейте. Перегорает лампа, правильно. Да, на чем мы остановились? Мы остановились на совокупности. Опять, мы никак с этой точки не можем сойти. Что в данном случае происходит с совокупностью?
Совершенно очевидно, что мы имеем в виду совокупность ее качеств человека Петра и Павла. Рассматривая старушку в названную дыру, мы видели, что состояние ее качеств ничего не говорит о надежности предмета. Для того, чтобы рассуждать о качестве ее надежности, о ее Петра и Павла надежности, нам нужно привести в систему понятия о том и другом. Мы занимаемся сложными системами. Так, ну, я думаю, что вы могли бы продемонстрировать. Надо выпить кого-то. Или выпить, по крайней мере. Да, да. Музыканты слабают, а зрители выпьют вообще. Ладно, надо сыграть. Сейчас мы сыграем, да. Давай споем. Мы занимаемся сложными системами. Система движется в порядке. Качая знаки вымысла. И каждый слушатель украдкой слезой чувствует. До Заболоцки, не Заболоцки, все знают. Вот так и поедем, пока еще жив. Готово, готовы часы. Так и поедем, пока еще жив. Нет, я правильно, неправильно все начал. Я умер, пока еще жив. Мгновенно стояли часы. Пока еще жив.
Извини, это песня так еще недостаточно. Это песня, которая там звучит когда-нибудь там. Надеюсь, так вот, в отрепетированном состоянии. Но сейчас нам очень хотелось ее спеть, поэтому мы ее спели. И поэтому всегда даже забываем слова иногда. Но потом вспоминаем, как видите. Потом все получается. Общая картина как-то восстанавливается так или иначе. А сейчас я прочитаю стишок. Нет, не Пушкина. Ну, вообще, в принципе, поэзия, это, ну, сочинение, это стихи это Пушкина, или там, Лермонтов, или Хлебников. Пушкин умер, а я жив еще почему-то. Она как-то устно написана. Наша старая больная тетя Клара умерла. Нет, наш племянник, кто-то в общем умер. А я жива, сказала придурковатая служанка. Вот я еще жив, несмотря ни на что. 20 лет прожил в Париже, до сих пор еще жив, несмотря ни на что. Так, «Дерево в саду» называется. Я думаю, может, ты что-нибудь можешь там пошелестеть. Там, вообще, в сущности говоря, это... Это стихотворение является не так, в общем, самолюбованием художника по поводу его возможности сочинять что бы то ни было, стихи, картины или живопись, музыку и так далее, и так далее. И вот, и картина называется «Дерево». То есть не просто дерево, а дерево в саду. То есть некоторым в искусственной атмосфере существующее. Непрочная постройка взгляда, как сочетание слов далеких по значению, одетая листвой и мыслью сада, стояло дерево, течению щелканья и свиста предоставив обширную усадьбу зелени, октавы голосящих перьев подчиняли века рисунку пения. Архитектура щебета на взгляд казалась башней медленного роста травы, где говорящий сад для дерева был сценой, и артисту рукоплескал хор птичьих голосов, что было мыслью диковиной, и сочетание слов летящей речи предсказывалось пением наречий невидимых печуг. Пространство свист объединенным взглядом, скелет растения, где крона силуэт был собран в дерево усилием сада, в хранилище рассыпанных примет усадьбы, то свадьбу яблока глазного празднуя с листом, то слово скрипом поворачивая к трели, чтоб дерево легло мостом от взгляда мысли до значка, до зрачка свирели. Thank you.
Я думал, что она что-нибудь такое развлекательное спит, да? Я думал, что слишком сложными системами там не огорчать нашу публику. Хочу лежать с любимой рядом, хочу лежать с любимой рядом, хочу лежать с любимой рядом, а расставаться не хочу. Моя любимая чудесна, моя любимая прелестна, с ней расставаться не хочу. Хочу любить, трубить на флейте, на деревянной тонкой флейте, на самой новой, новой флейте, а на работу не хочу. Пускай работает рабочий или нерабочий, если хочет. Пускай работает, кто хочет, а я работать не хочу и не могу. Хочу лежать с любимой рядом и день и ночь с любимой рядом, всегда вдвоем с любимой рядом, а на войну я не пойду. Пускай воюют пацифисты, пускай стреляют в них буддисты, пускай считают каждый выстрел, а мне на это наплевать. Пойду лежать на барабане, на барабане или в бане. Пойду прилягу на Татьяне, пойду на флейте забывать. Хочу лежать с любимой рядом, хочу сидеть с любимой рядом, хочу стоять с любимой рядом, а с ней любимой не хочу и не могу. И не надо быть. И не уговаривайте меня, пожалуйста, все равно бы не старался, ничего из этого не получится. Внутри собаки жуть и мрак, внутри коровы жуть и мрак, внутри енота пустота, внутри затылка пустота, внутри рыбешки жуть и мрак, внутри коровы жуть и мрак,
внутри затылка пустота. Внутри бутылки пустота. Собаки, пустота. Внутри енота, пустота. Внутри гитары, пустота. Во флейте тоже пустота. Внутри коробки пустота. Называется это «Стихи для психоаналитика о русской музыкальной культуре». Река, река плывет, и спереди видна трава, видны мосты, и громкий сон трамвая Верди с утра заползшего в кусты. И всякий знойный итальянец на немца холку вздернув шляпу, выводит блеск и плеск на танец тот, что сверкал в Бетховен папу. Ну что же, русский был лукаво забыт или завистью укушен? Нет. Мандолинную рукаву певец зовет к себе на ужин. Поет он ей: прощай, прощай, о ты мой месяц над пригорком. И мышку вынув из плаща, оркестр кладет ее в каморку. Какое дикое гуденье и барабанно тренье русских, тромбонно пение и скрипенье в кривых руках на запад узких. Но нет, не музыка река, но ряд струи твой лезет в будку. Когда встаешь на каблуках, заметишь тонущую шутку. Спасать ее — вот это дело. А дирижер? Он будет дуться, имея в пальцах складок тела. Он мог бы к нам и повернуться, чтобы оглянуться и заметить. Вот мы несем реку в портфеле. И певчих птиц, придав планете, звезду колеблем еле-еле. Гляди на это представление, о, дирижер, фантастик, скряга! Как мы ручьем, теряя пенье, поем без устали варяга. Но-но, река, потише, ваши уж слишком хлопаются уши, и Гендельбах стоит на страже, отважно мусорским укушен или намеренно повешен, стремясь в сибирскую келейку. И срубов маленьких скворешин пускаем в воду канарейку, и мы уж видим речки спинку, картечью встретив иностранца и напугав морскую свинку, пришельцев складываем в ранцы. Сыграем же! Сыграем же! Московский! Теперь сыграем! Сыграем!
Вообще бы хорошо сейчас какой-нибудь хоровод. Магия сыграем. Хоровод какой-нибудь такой. Давай сыграем же сейчас же от того, что ты занял. Хоровод сыграешь? Потому что молчать нельзя. Можно молчать, бубнить, шипеть, там, квакать. Открывайте шире ворота, у меня в среду суббота, понедельник тоже суббота, даже воскресенье суббота. Я вижу октябрь, в ноябре я вижу сентябрь, а в июле вижу ноябрь. Ох, увы, в июле ноябрь. Прощайте, вы меня совсем не вспоминайте, вы меня не вспоминайте, никогда не вспоминайте, иногда не забывайте. Я прям красивые годы были. Забыл. Я уже не понимаю. Вообще, любое творчество так иначе является самовосхвалением в той или иной степени. И, в общем, мы как-то считаемся, там хотим либо себя либо украсить, там сделать себя как-то возвышеннее, лучше, надежнее, прекраснее. Красивее, длиннее, выше, шире, круче, толще, длиннее и так далее. Ну вот, а самое главное, значительнее, глубже, выше, шире и так далее. Вот я написал одному своему приятелю, Вильяму Петровичу Брую, с которым у нас была выставка в прошлом году в Париже в Хрустальном дворце. Такое стихотворение, которое, ну, оно, в принципе, в сущности, это дифирамб. Но относится оно ко всем нам. Сейчас.
Вильяму Петровичу, господину Брую, от хвоста, запряженного в общую сбрую, пусть несет тарантас нас с тобою с откоса, в кусовке золотое насыпано проса. Мы с тобой иноходцы невиданной масти, хочешь вместе бери нас или дергай на части, только с нами, оставив серьезность и праздность, ты увидишь в единстве искомую разность. Что в пещере еда, на перу лишь объедки, дохлой плоти восстать не помогут таблетки. Мы ж враги городов, эскулапы природы, повара для присыщенных, опиум соды, долгих после ночей мы закат навсегда. Мы жажда всех жаждущих, бедных беда, мы богатых богатство, невинных невинность, всех преступников мы искупаем провинность. Мы закваска и хмель, что отвратную брагу превращает во всеми любимую влагу. Да, влага. Соль той самой земли, что алкают все твари. Мы бульон панацеи в всемирном отваре. Мы черней преисподней, прозрачный эфира. Там, где лира не строит, гуляет секира. Где латунная пение торговцу в экстазе. Нам подлунное пение в хрустальном лабазе. Только в нас соразмерность теории и практик, от лесной ежевики до звездных галактик, в уменьшительном виде мы кванты сознания. Нашей щедростью смыслом полно мироздания, нашей доблестью всходы дают огороды, рыдают от счастья ремесел народы. Только мы, только в нас полнота и избыток, мы слиток ума и премудрости свиток, напиток кипящий, прохладность шербета. Мы вкуп являем и зиму, и лето. Полезно смешав Диониса и Феба, мы небо взыскуем от кваса и хлеба. Мы верности ода и гимн крамоли. Нам бездна открыто единое поле. Ни зла, ни добра нам не свойственно чванство. Мы время, не дерево, тыква пространства. Мы слово и звука венчаем творение. Мы радуги спектр, мы суть вдохновения. Мы словом все то, что возможно для мысли, и то, что вообще невозможно измыслить. Начало всех таинств, конец заблуждений, пример для грядущих вообще поколений. Вот от того-то, душа моя, господин Брой, я на этом закончу и скажу себе: не балуй. Небу приделав ноги, якорь кидай с моста, в пыль раскатай яичко Вильяму Петровичу от хвоста. Дуньки в нежные отверстия выйдут синие колосья. Непонятны наши действия, незаметны наши свойства. Кошка милая, открой глазки полные мышей. Если нас с тобою двое, значит, двое крепышей. Если нас с тобою трое, значит, тоньше будет вкус. Будет уксус на второе, а на третье будет соус. Если я еще не спятю, значит, я еще не спятю, значит, я уж не сумею полюбить хороший дядь. Ноги моей нога, ах, ноги моей сухой.
сустав. Да чего ж болит протез от ходьбы по темах устав. К ноги немного борщ, головы стеклянный бок. Посреди зеленых рощ вырастает мухомор. Не болото, муравей, шишки разного размера берегут желудка чай, ягод красную бруснику. Я еще не спятил, значит, я еще не спятил, значит, я уж не сумею полюбить хороший дядю. Дети все в оборот, чтобы чай не остывал. Он совсем его не пьет, негодяй и саботажник. В этой бабе много куль, тоже сеял канавит. А если в чай насыпать соль, будет кисло и невкусно. Удивительно хорош ароматный крепкий чай. Да чего же хорошо пить ароматный крепкий кофе. Если я еще не спятил, значит, я еще не спятил, значит, я уж сумею полюбить хороший дядю. Не сумею, нет, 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 не сумею. Нет, не сумею. Нет, не сумею, нет. Вот, вот, вот. Спорхнул на ветку клёна, вот. И что увидел под листом, где муравей, сыскав забот, сидел задумавшись на том, и весь пребудрый на том мешал растений соки в смесь. Жила природа под кустом, чтоб ноги вовремя унесть. В половине дышали мыши. Дважды в четверть пути укладывалась повозка. Святой Мартин куковал утренним небом вишней. Я вышел, наконец, из русского имени Виней. Голая кошка-собака легла легкой походкой. Август блаженному Августину кланялся месяц. Тучная радуга накрыла поле дороги. Открылось окно, занятое спящей птицей. Глаз тигра держал на ладони Семён Столтник. Я читал написанное тут же слово. «Женевьева», — говорила Париж, — «святая и светлая». Лей бумаги. Вот. Да, поехали.
Гуси летят и летят перелетные с красными лапками. Встречные ветры несут им попутный пух одуванчика. Падают перья, взлетают, кружат неподвижные рваными хлопьями. Легкие с красными лапками утки летят, перелетные грустные. Ах, Александр Исаевич, Александр Исаевич, что же ты, кто же ты, где же ты, права жена? В лесу по полю белые прыгают беглые кролики. С красными глазками прячутся в заросли зайцы бывалые. Совы слепые, глухие, медведи голодные, белые и белые. Падают, пляшут, порхают, ползут и бегут перебежками. Ах, Александр Исаевич, Александр Исаевич, были бы, не были, ежели, нежели, то жили. Цепляясь за сучья, коряги багряные, свет поминутно меняют на пристальный глаз постороннего. Тут же с красивыми крыльями всякие разные бам-бам-бамточки, белые яйца да красные коконы, все муравьи подколотные. Ах, Александр Исаевич, Александр Исаевич, так ли, не так ли, и то, да не то, да не то. Кругом прорастает смородина. Не было ягоды слаще березы рябиного. Красно-белая, красно-белая, красно-белая сквозь полосатая ягода. Это зеленое мутное царство Канада, Мордовья, Вселенская Родина. Ах, Александр Исаевич, Александр Исаевич, что же ты, кто же ты, где же ты, право на ты дятел, птанистая тварь, конопатая и волга. Гриб сатанинский, большая поганка, румяная. Жаба косая, кривая, хромая, змея многоногая, подлая. Многоголовая да многоглавая мерзкая гадина. Тяжело, нелегко, Александр Исаевич. Так-то вот так, Александр Исаевич, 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 Исаевич.
вот так. Да, вот так. Да, вот так. Это песня о супружеской жизни. Или матримониальная песня. Забыть, забыть немедля, забудь, забудь навеки, забудь о том, что прежде ты пел, сова сменила перья. Катай мою телегу, кати ее к закату. Кобыла и раньше немного несла, вали валун с подводы. Срывай с меня рубашку, держи меня подальше. Танцуют поле перепела, вокруг их маленький птенчик. Подай меня на блюде, неси меня как рыбу. Ловить меня не стоит труда, кормить сплошное мучение. Меняй меня на репу, сажай меня под липу. Куда, куда, как солнечный день, поет в лесу подсолнух. Души меня в объятиях, пылай своим пожаром. Улитка в чайник прячет рога, змея там тянет пену. Поймай меня арканом, плени меня навеки. Над розовым морем вставала луна, во льду зеленела бутылка вина. Пои меня отравой, глотай свою цикуту. Сократ вот так же много умел, а умер как чистый философ. Торгуй меня на рынке, отдай меня за даром. Орел на грифе машет крылом, прощай, моя гитара. Серебряный лад, говорящие клавиши. Волк, человек, человеку, лиса и медведь. Бисера, совини, похмельным гусям не товарищи. Пыль паровоза, титан, самоварную медь. Пограничный народ верхом, на коне в телескоп верхом. Ну а мы постоим, полетим, постоим, поплывем в полосатой версте на том берегу, что стоит верхом. Постоим, поглядим, постоим, полетим, поплывем. Пой,
балалайка, какая случилась, нам вышла оказия. В пыль паровоза серебряный лад половиной угла. Валит по шпалам Валдая, Большая и Малая Азия. На пол Европы Болгария ее в лоб не смогла. В допотопной Америке, на великой Гудзон реке, долгопятые янки торчат ли себе на уме. Арарат на турецкий лад тянет вятку назад Багдад. Ну а мы от Сумы до Кумы отколымим назад. Ой, через кузницу в тотьму Ивана правителя Грозного. Пой, балалайка, на луковый чай, собирай в кустанай. Горького от до Паханова имени Кирова, Щерса и Грозного. Печь наш серебряный лад до китайско-малайской, увы, и тувы собирай. Брось топ, чтобы в чоп на лоб натянуть хоть и чуть нажмуть. Так и сяк на косяк у дела на рысях как-нибудь. Бу-бу-бу на коне на том берегу, что стоит вверх дном. Мы с тобой, балалайка, гашовую песню споем. Пой, балалайка, серебряный вымысел, тройку соловою. Умница, ладно, болтай по ладам, по складам, по пятам. Волк-человек человеку в обонимку на лапу с похмелья в столовую. Лети, лепить, залепить по усам тарарам. То ж поем в телескоп и оп. На лахпасатых шатке, чтоб лачной будке на дудке свистела струна, чтоб лад хоть не в лад звучал по серебряным клавишам, чтобы конь дохромал, добежал, долетел, доскакал, чтобы конь. Чтобы конь дохромал, добежал, долетел, доскакал. Ну что, может, прервемся немножко, что ли? Да, это я.
Но для тебя забуду слезы я, пойду с тобой, коль позовешь меня. Буду твоя. И сладострастно испустила мне за сны крик. Видишь ли, я не орландина, да, я уже не орландина, но я вообще не орландина. Я Люцифер. Видишь теперь мои дела, слышишь ужасный серый запах. И волчий мой бедный лоб, твой древний медный зуб. Сам Сатана, сам Сатана. Винчик стоит для тебя. А, что? Для тебя. Спасибо, спасибо. Я трону. Вспомни птица лебедь белая, как его я люблю. Вспомни птица лебедь белая, как его я люблю. Улетел он белый лебедем, кого я так люблю. Белым снегом, белым лебедем, кого я так люблю. Они лебеди под парусом, над волнами луна. Вон летят они под парусом, над ними луна. Вон летел, как птица, знала птица белая, как его я.
История греха падения Адама. Адам в Эдеме, Адам в Эдеме, Адам в Эдеме живет как князь. Он хвалит Бога, он славит Бога. Связь. И Господь, чтоб Адам к нему громче взывал, как-то раз поутру он по дорогу ему даровал. Господь Адаму придумал, даму, придумал даму, даму, Адаму Бог. А старый дьявол и голый нагл сказал Адаму, что подарок плох, изыди, сатана, отвечал ему важно Адам, не учи, не учи. Нас противится явным благам. В чудесном парке прелестном парке под солнцем ярким пошел бродить свою подругу. Подругу, он взял подругу, подругу, и Божью руку, руку стал благодарить. Это срам, сатана не желает терпеть и Творцу хочет Евою нос утереть. Ее удвоил, потом утроил, четыре раза провел сквозь ад. Ставил рядом, рядом, окинул взглядом, сказал, ну ладно, и повел назад. Много дев, юных дев, разбежались Адама гроза. Сотня голых супруг расшатала его тормоза.
рядом в начале. Пожал плечами, ночами глядит, и вот, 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 на каждом древе по юной деве по милое. Словно в белый плод. Да выходи, да выходи, да выходи, наш прекрасный супруг. Погляди, погляди на своих ненаглядных супруг. Адам в гареме, Адам в гареме, теперь в гареме Адам живет. Не хвалит Бога, не хвалит Бога, не славит, не славит Бога. Под Бога он теперь плюет. Это такая мусульманская версия. Крылом надежды.
тебе, душа моя. Ты что, отрядом, мы все спрашиваем? Ну, народу, я масса народу пишу, да, блатненько. В небе.
как светил взор незабываемый. Города, думая, чужие города, за меня любили.
Ловит и главное сворачивание программы. Мне нужны кто-то за окном стоял и требовал любви. Я все оставил на потом. Я говорил себе, не за что биться, нечем делиться, все об одном. Стоит ли злиться там за окном? Налево дом, направо дом, детишки вели котлован. Собачка дохлая тайком нашла юристку. Не за что биться, нечем делиться, все равно. Стоит ли злиться там за окном? Архангел зовут на суд, на суд.
Придется еще раз, да. Дай вот этот лирический вариант такой. Да, лирический, чего? Да, да. Хочу лежать, ты говоришь. Хорошо. Хочу лежать с любимой. Хочу лежать с любимой рядом. Хочу лежать с любимой рядом. Оставаться не хочу. Хочу любить, трубить на флейте, на деревянной тонкой флейте, на самой новой, новой флейте. А на работу не хочу. Пускай работает рабочий и нерабочий, если хочет. Пускай работает, кто хочет. А я работать не хочу и не могу. Хочу лежать с любимой рядом и день, и ночь с любимой рядом. Всегда вдвоем с любимой рядом. А на войну я не пойду. Пускай воюют пацифисты, пускай стреляют лейбудисты, пускай считают каждый выстрел, а мне на это наплевать. Плевать мне на это. Пойду лежать на барабане, на барабане или в бане. Пойду прилягу на Татьяне, пойду на флейте завывать. Хочу лежать с любимой рядом, хочу сидеть с любимой рядом, хочу стоять с любимой рядом, а с нелюбимой не хочу и не могу. И не уговаривайте нас. Все равно, как мы и старались. Ничего не знаю. Нет, нет, нет. Не говори. Хочу лежать с любимой рядом. Хочу сидеть с любимой рядом. Хочу стоять с любимой рядом, а с нелюбимой не хочу и не могу и не буду. Хоть на голове стоять сам, с любимой не буду стоять. Не надо понимать. Ну, да, не знаю.
Мы всех лучше, мы всех краше, всех умнее и скромнее всех превосходим совершенство, все возможные хвалы. Наконец-то всем на радость мы теперь нашли слова такие, те, что точно отвечают. Baby.
А под июльским дождем-то. Ребята, просто супер. Next. Куда, куда? А ну ты шла. Не ругайся. Здесь дети. Ребята, дай бог вам удачи, а? Дай бог вам удачи.